Звезда, часы Звезда. Не, вижу, вижу. Не идут. Надо уже завести их. Слепой. Так, когда уже настанет мир? Когда Россия свалит? Так, Андрюшенька, привет, родной мой. Юрка тоже тебе привет, Хорошо, Андрюха, дня. передает. Часы Монтана сейчас нету. Доставку привет. до Москвы организуете? Нет. Привет из Грузии, из Тбилиси. Слава Украине. Обнял Грузия. Так, покажи, какие статуэтки в наличии. Тут здесь вот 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 такие вот такое то что есть сейчас вот отсюда покажу. Это то что есть сейчас. Полимерные тут есть. Ножа ковроза нету. Что тут немножко вот такие штофы есть. Вот такая карандашница есть. Ну и здесь у нас, здесь статуэток нету. Сейчас статуэток мало. Там дома у меня пару штук еще есть. Украина, да. Так, приветствую, на OLX ваш товар есть? Не, этого нету. Но то это не имеет смысла на OLX продавать. Так, Димон, где Новый Рик будешь встречать на даче? Артурчик, не знаю. Мы, скорее все, поедем до друзів Занькою. Нас запросила Инка в гості на Новый рік, Так что, скорее все, мы поїдемо на Новый рік в гості. Так, покажи шахматы. Юрка, показывай шахмати. Так, привет, а сколько хлеб у вас стоит? Сейчас, блин, не знаю. Так, на OLX много чего есть у Дмитрия Назаренко. Это да зачем мне писать кому-то? Механика, часы. Ну, есть. Смотрите, есть еще ссылка на мой магазин Etsy. Там где-то штук 20 часов есть на продаже выставлено. Так, вот такие вот шахматы. Вот, видите? Шикарная доска 1985 -го года шахматы. Вот такая доска, 85-й год и вот такие шахматы. Шахматы с утяжелителями очень неплохо. Короче, вот такие. Под, под слоновую кость, типа, поняли? Ну такой хороший плотный пластик. Не такая хуйня какая-то. Но ну, доска вообще шикарная. Так, скоро Киев станет русским. Пойди лизни жопу соседа. Так, а ложки с Римню покажите, яка цена. Иван, ложка ложки ну, не в наявності. Так. Ну от мені це я... ж вы картину оплатили, то я вам скину ложки потом. Так, привет, Богоявленко, скоро у вас будем. Так, переживаете, что Трамп победил? Нет. В Павло, Павлодар? Там любое место, ну, кроме России, куда угодно. Я звоню? Не, не ты. Скоро Украина войдет в состав. Так, Украина, Украина. Так, привет, Калифорния, все будет Украина. Приветствую, Леха. Так, а ты на Петровке или на птичке? Петровка. О, бля, слава России. Борщаговка, Димон, приветствую. Димасик, как дела на даче? Есть прогресс. Э, ну, существенного нету пока. У меня там с этим светом, короче, фигня. И там проблема сейчас с логистикой завести. Материал сейчас на этой неделе привезут железо. Наконец-то вроде как должны уже. И уже начнем заливать фундаменты под остальные домики. Ты же патриот, только за компьютером. Ой, блядь. Надеюсь, война закончится и будет счастлив. Дай бог, сколько в день на барахолке зарабатываешь? Все мое, все, что зарабатывал. Ничего нового не осталось. Последние продают. Работы нет, знают, как заработать. Так, все. так, так, так.